Святого Духа да прибудуть з вами. Ми сьогодні зібралися в пам'ятний день нашого духовного пророка, отца українства Тараса Григорія Шевченка. І він колись писав: колись і ми дождемось свого Вашингтона, да буде слава, слава Україні! Пусть Бог вас благословить. И пусть мирный митинг во славу нашего Донбасса и Украины да будет на нашей земле. И не прольется ни капли крови. Пусть отдумается все, кто стоит по разных баррикадах. Мы одна нация, один народ. Мы должны любить друг друга. Пусть там где-то злоба будет, а в наших сердцах должна любовь. Мы на своей земле, мы всех любим. И не дадим пануваты ильшим сапогам. Слава Украине! Украина!